Мгм. Здравствуйте. Это медитация для любви, для любовных отношений, счастья в семье, счастья с партнером. Глубокий вдох и выдох через расслабленные губы. С выдохом отпускаем все обиды, страхи, все, что тревожит. Плечи расслаблены. Глубокий вдох. И с выдохом представляем себя около горной реки. Вода касается ног. И с этим ощущением, начиная с ног, расслабляются все мышцы. Вода самый правдивый проводник. Только вода в теплой ванной, в теплом море, в океане всегда была для нас источником перезагрузки. Это как благословение воды. Она отдает нам всю силу, делится своим состоянием удовольствия, гармонии, связи со своей истинной природой. И в этот момент мы направляем в область сердца свое намерение. Вдох. С выдохом проговариваем свое намерение, свое желание. И ты понимаешь, что все в твоих руках. И мы можем управлять своим состоянием. Вдох. И с выдохом благодарим энергию воды за то, что все получается. Ты есть, и это хорошо. Все твои намерения реализуются. И сейчас на вдохе проговариваем, визуализируем свое намерение на любовные отношения, на любовь. И чувствуем, как этот образ разливается теплом в области груди. Кладем руку на грудь, на сердце. Чувствуем тепло под пальцами. А сейчас мы присоединяемся к силе огня, к энергии огня. Ведь любовь – это страсть. У всех у нас есть свои страхи по этому поводу. Остаться одной. Это и есть так называемая условность любви. С самого детства эта условность заставляет нас осознать, что если ты хорошо себя вел, мама любила тебя, а плохо – нет, не любила. Эта недолюбленность, условность любви заставляет нас всю жизнь доказывать, что ты достоин, ты хороший, ждать любви за что-то, за хорошее поведение, а не просто питаться источником любви, безусловной любви матери, отца, родителей. И когда люди начинают конкурировать за любовь, ведь все наши болезни из-за того, что мы верим в условность. И нужно быть годным для кого-то. А есть другая сторона, когда люди конкурируют за любовь.
так называемое достигаторство. Есть путь детский в саморазрушение, когда ребенок начинает верить, что он плохой, даже может ударить себя, вредить себе, не верит в то, что он будет когда-то достоин любви. Тут начинается путь саморазрушения, так знакомый нам. К счастью, есть и другой путь, и к нему всегда можно присоединиться, сколько бы лет вам ни было, расслабиться. Все это возможно обрести просто другим выбором. Сделай другой выбор. Это ведь естественный процесс. Ведь вспомните счастливые отношения, где вас человек любил безусловно, когда все закладывалось, получалось с самого детства. Не надо завоевывать, выпрашивать любовь. Достаточно просто замереть и дышать в состоянии бездействия, за которым приходит умиротворение, безопасность. Здесь начинается встреча с самим собой и со своей силой, которая никому ничего не доказывает, а входит в свою смелость, абсолютно ничего не делая. Ведь как происходит любой настоящий процесс? Он, как в детстве, дает чувство радости, детской любознательности. Вспомни детство, как ты искренне радовался, какое это было живое чувство, любопытство, где не было претензий к себе. Мы все были в детстве красивыми, живыми и легкими. Ты легкий, ты живой, ты просто был, есть. Ты и так лучший, безусловно, любимый природой, родителями. И ничего не нужно было делать для этого. И на вдохе вспоминаем и впускаем в себя это чувство. Разгружаем себя. Это чувство, что нужно просто жить. Жизнь интересная. В жизни все интересно попробовать. И все еще впереди. Когда ты живой прикоснулся к реальности, как ребенок. И самое главное, не передать эту условную нелюбовь дальше своим детям, чтобы она потом всю жизнь не давала детям выпрашивать любовь у других людей. Ничего не нужно делать специально. Нет никакого другого процесса, кроме этого, кроме того, как делать вдох и выдох и чувствовать себя самим собой в слаженности, в сотрудничестве.
доверие. Здесь безопасно и бережно. Это как в своей семье, где есть место для тебя.